еще? Ищу отца Путина. Не подскажите, где он сейчас? Кто? Говорю, ищу отца Путина. Не подскажите, где он находится? Не знаю, где он. Не знаю. Каково это вы? Понял. О чем вы хотите поговорить? Не, не без малого 65? Ну, давайте О, вопросы... 80, 85, я 40 -го года. Понял. Так вот, из них 20 лет последних, я с в интернете, Могу много интересного сказать. Мое мнение за это время во многих вопросах переменилось сильно. Я вот скажу самое главное, что должен знать каждый. Это не моя идея. Есть такая идея. Для того, чтобы в наших странах, в любой стране было хорошо все, нужно, чтобы в Конституции был закон ответственности власти перед народом. Как вы к этому относитесь? Уголовный кодекс есть. Законодательный полностью. Механизм ответственности власти перед народом нужен. Ну, уголовный кодекс же есть. Простите, вы откуда? Я из России. А Р вы? Родом из России, живу в Украине. А. Так вот, ну я, кстати, 10 лет в Одессе учился, потом покатал по командировкам. Автор этого закона Юрий Игнатьевич Мухин, из Днепропетровска. И он предлагает закон о ответственности. Как он работать должен? Очередные выборы нам избирательные пункты дают еще дополнительный бюллетень, в котором каждый человек дает оценку деятельности власти за прошедший период. И ответ в таком виде. Каждый пишет, галочка ставит там где власть, Ой. За, за, власть за это время заслужила поощрение, или власть заслужила наказание. И если большинством голосов признано, что власть заслужила наказание, то собирается комиссия по конечному итогу разбирается, кто что виноват, и должен быть обязательный суд. Наказание адекватно проценту голосования. Как хоть такое идее? Уголовный кодекс существует. Если кто-то что-то нарушил, должен отвечать перед судом. Да, никакого механизма ответственности власти нет сейчас. Ни в российской конституции, нигде почти нет. Согласен. В связи чего уголовный кодекс для этого существует, не конституция. А вот нужно, вот почему-то вот ты на своем месте, на своей работе, что-нибудь испортишь, не выполнишь задание или что-нибудь, тебя ведь накажут. Почему? Нет. В современном мире, в современном мире э, раб, раб, работа... Ну, в современном мире чуть-чуть по-другому все работает. Есть ставка, за которую вы работаете. Это та ставка, по которой вам точно заплатят рабо, э, зарплату. Плюс есть премия. То есть, если вот вы на работе выполняете полностью да, все вы, свои минуточку. условия или работаете намного лучше, вам доплатят дополнительно. Но никто на работе в современном мире не наказывает. Это не Советский Союз, где вы там, не знаю, вынесли мешок, мешок там зерна и у вас там... Не, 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 оно так не работает уже. Минуточку, вы что, а вы не слышали за, закон о трех колосках? Так я же вам и говорю. выросла на этом. В современном мире, вот в нормальном адекватном мире, не наказывают на работе за то, что ты что-то накосячил. А какой хозяин будет вас терпеть, если вы не работаете? Если, вы, если человек не работает, его увольняют. Для мотивации Правильно. человека есть дополнительная премия. Это а мотивация. Ничего... А если президент ничего не делает, или наоборот портит жизнь народа? Если президент ничего не работает, или же люди собираются и... Устраивает какой-то митинг, или проходит его срок, и люди избирают другого человека, или законодательный орган там, делает там, импичмент, устраняет его, или, или там суды его сажают за то, что он где-то накосячил. Это так работает в современном мире. А не так, что люди где-то вышли, там и проголосовали. Это же ну, это глупо. Потому что оно типа. Ну, что? Ну, что, ну, что, ну, что ну, вот ну, смотрите, знаете, а как это, знаете, как это работает? Это работает следующим образом. Приходит человек, дает бабушке или дедушке 500 грамм гречки и колбасу и говорит: а проголосуй за то, чтобы его посадили, и все. Ну, в современном мире оно так не будет работать. Потому что люди в каждой стране также есть продажи. Скажите, пожалуйста, а вот как вы относитесь? Э современной концепции демократии. Что в современной демократии? Во-первых, ограничение срока правления президента. Правильно это или, или плохо? Каждый президент должен не, не больше пяти лет быть на службе. Вот и все. Не больше. Скажите, а, а за пять лет он успеет что-нибудь сделать? Любой человек может. Если на этого человека никто не будет влиять, он все успеет ничего не Если сделает. он не успеет, у Но людей будет возможность его устранить. Возможно. Стратегическое поверение, а многолетнее. Если он не успевает что-то делать, работает, ему... По... Вот, благо... вот, вы уточните этот момент, обдумайте. Именно благодаря этому всем миром управляют банкиры мира. Они подкупают выборы, они выбирают президентов и заставляют быстро меняться. Если человек Четыре года идет работать, он лишь бы говорит поработать, за это время накопить, что-то наворовать и уйти, и все. А человек... когда он правит, как у нас Путин нравится правит столько лет, он уже хочешь, не хочет почувствовал, что он отвечает. Чем больше человек находится на президентском кресе, тем больше коррупции находится в его государстве. А чем больше он там находится, тем больше он берет участие в коррупции. Почему Российская Федерация одна из самых большущих федераций по коррупции во всем мире? Не подскажете мне? Ну сейчас, по-моему, Украина. Нет. Смотрите, есть, а вот есть международный список. Один моментик. Вот, Дедушка. Зачем, зачем вы сейчас утверждаете, у что у это России Украина? Дедушка. Где в России За... Дедушка, не нужно в... говорить, это Украина. Где есть вы? международный список. Где? Есть Где статистика. Российская Федерация. Дедушка, я же вам отвечаю. Есть международная статистика по коррупции во всем мире. Российская Федерация находится на 141 месте возле стран Африки. Украина на середине, нет, на 104 месте. Такой коррупции по соотношению к населению на территории какого-то государства вот нет не ни в каком государстве. Такой коррупции, как в России, не существует больше нигде. И чего, чем, чем, больше человек будет сидеть при власти, Самые тем больше будет признают, коррупции во всем мире. Дедушка, вы же прожили свои 80 лет, они а научились вот нормально общаться и не перебивать собеседника. Вы молодой чех, не молодой еще раз вам повторюсь, такой коррупции, как на России, не существует больше нигде в мире. Это, ваше это мнение. не мое мнение, это международная статистика. У нас все воры олигархи. Их нету. А у вас? Что вы, вы рассказываете? У вас в Конституции написано, что ресурсы принадлежат народу. Так а почему так вот эти государственные ресурсы принадлежат окружению Путина? Вместо того, да. чтобы, вместо того чтобы пенсионер на России получал там пенсию там 50-100 тысяч рублей, он получает 24 тысячи рублей. Средняя пенсия по России. А окружение Путина получает десятки миллиардов долларов в год. Есть такое... А вот соседнее государство под названием Норвегия, там пенсионеры с доплатой от продажи ресурсов получают 250 тысяч рублей, дедушка. Вот, где заботятся о народе? И вот, где Путин передает государственные ресурсы по Конституции? принадлежат народу, своим друзьям. И вот так вот, вот это все продолжается уже 20 какой-то там год, 24 год после прихода Путина. Когда Путин пришел, он привел несколько своих людей. И они строили Крымский мост, они строили стадионы. Очень, как расстроится Россия сейчас, вам не снится. Проект строительства стадиона в Санкт-Петербурге. 6 миллиардов должен был выйти, вышел 44 миллиарда. Большущее, большущее количество коррупции. Чуть ли не в 10 раз повысили цену на строительство стадиона. Десятки задержанных. Но главные, Газпром, вот этой арены в Санкт-Петербурге, ни в коем случае их не посадили. Потому что вот эта верхушка, это окружение Путина. Дальше. Вы говорите, Крымский мост построили. А почему же вы забываете, что в Республике Саха, возле города Якутск, через реку Лена, должны были в 2015 году построить мост 3 километра. И им сказали тогда в 2015 году, денег нет, но вы держитесь, ваш бюджет идет в Крым. По сегодняшний день нету моста. Расскажите мне, пожалуйста, а там люди не живут, и мост не нужен. Я могу тебе, вам рассказать о своем городе. Там как нет, городе... я задаю вопрос, там мост не нужен под Якутском? Ну, точно так же. Нужен мост. А там где-то мост, я не знаю подробности. Да, у нас было сильное воровство mm. в 90-е годы, первые годы 2000-х лет. Сейчас значительно меньше, но не до конца. Но у нас все меняется. Дедушка, у вас позавчера э, задержали заместителя министра обороны Тимура Иванова, который по, государственному, который по государственному телевидению крутил два года картинку с Мариуполя, где он якобы построил 16 домов. Дома, которые уже идут, проседают фасад, люди, людям невозможно там жить. И вы мне хотите сказать, что у вас все хорошо? Вы пришли в уни... Мариуполь полностью. Раз... День денежку на строительстве домов в Мариуполе якобы посадили человека, который ну, не поделился. Скажите, а как оказались в Азове, в Мариуполе? Дедушка, который... вопрос задаю. Вы говорите, что все изменяется. А за что Иванова задержали? Правильно задержали. За на что? Борьба. Вот. А у вас кого задержали? Уни... Город 500 тысяч. Раз... Деньги налогоплательщиков. А сейчас. Вас министр, ваш министр про военные проворовался и что? Кто? Ну как вот был перед этим убрали министра проворачиваться, Министра обороны или военный, военный министр? Приговорили к тюремному сроку тех, которые завышали цены. Его уволили, так как он не под, не проконтролировал э, то количество. Э, как это называется? Не коррупции, а то количество продукции, которое шло к военнослужащим. А вот задаю вопрос, как оно уничтожило города за счет налогоплательщиков, дальше ворот деньги налогоплательщиков, ворот деньги на строительстве домов налогоплательщиков? Как оно? А ну расскажите мне. Вы же говорите, что все изменилось. А за что их вот судят? А? Вот в 2014 году вы скинули, как говорится, президента, которому оставалось полгода еще работать. Не, вы не вы полгода, скинули, полтора года. К власти, полтора года. Бал... И начали сопротивляющийся Донбасс и, да. Кры... и, и Крым. Дедушка, и, них. дедушка я так... живу на Донбассе, город Краматорск. Во-первых, не полгода, а полтора года. Во-вторых, никто его не свергал. И он сам это подтвердил 28 февраля в городе Ростов 2014 года. Показать вам видео, где он говорит о том, что его никто не свергал? Показать видео вам? Смотрите. Чтобы вы больше в своем-то возрасте никогда не говорили такую что его кто-то свергнул. Больше вот вас. Смотрим. Янукович. Я Украина не свергал. А Дедушка, ну смотрим, зачем много говорить? Смотрите. Сейчас я звук включу. Россия, 24, 24 февраля, город Ростов. Ну что, Янукович, что ли? Вы слышите? Украины. Против тех, кто с пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под непосредственно своей жизни и жизни своих близких. Зачем вы... Дедушка, что его свергали. Вот зачем вы... А разве не так заставили бежать? Дедушка, бежал, зачем убежал. Дедушка, зачем вы... Если он сам убежал, он не Это сам не вру. убежал, дедушка, российские спецслужбы, ведь обманули российские Подписали. спецслужбы Подписали. В том... я, на территорию я Украины... я не помню, как было и происходило. Дедушка, я всеми российские спецслужбы вторглись на территорию Украины. І ще раз повторяюсь вам. Путін сам... <плес> От прикиньте, дід жив-жив-жив, 10 років, 11 років цього відоса не бачив, <плес> <плес> а тут інфо... Дід <плес> такий, йолки-палки, а да я був? Де ви били 10 лет? <плес>